Всем привет, дорогие друзья, с вами Ерос. И сегодня я вам покажу, как из этого сделать самый эффективный костер. Сразу говорю, я его поджигать не буду, потому что он идет как бы дождь и, собственно, все сырое. Вот это будет первый этап нашего костра. Наша задача вбить 4 палки, одну по центру и 3 по бокам. Выложить вот такой шалашик вот сюда вот снизу, положить само горючее, с помощью чего мы будем разжигать, там с помощью бересты, бумаги или коры. И теперь наша задача обложить вот так вот, как печку треугольную сделать. Сейчас я сделаю за кадром и вернусь. Вот такой вот у нас костер получился. Остается лишь в него подкладывать дрова и повторять, такую систему несколько раз. И от него достаточно жаркие угли. Я вот его недавно поджигал, но, извините, не на видео. У него очень жаркие угли. То есть он горит и ветер. Разжечь его легко. Правда, вот я сейчас на видео делал его из тонких веточек, вот из таких. А надо его делать вот из таких веток, вот из этих. У меня просто не было таких веток. Я сделал, чтобы показать вам, из таких веток. Ставьте лайки, и, может быть, я такой костер когда-нибудь разожгу. Всем пока, с вами был Ерос. До новых встреч!